Сегодня военно-морской флот Российской Федерации состоит из 4 соединений, то есть флотов Балтийского, Черноморского, Северного, Тихоокеанского и Каспийской флотилии. На февраль 2015 года в состав флота входят не только боевые надводные корабли, но и подводные лодки, а также боевые катера. И это делает российский флот одним из самых мощных флотов мира. Давайте рассмотрим подробнее 5 самых больших кораблей военно-морского флота Российской Федерации. Керчь – большой противолодочный корабль. В составе Черноморского флота этот корабль второй после крейсера «Москва» и по габаритам, и по вооружению. Находясь 47 суток в море, корабль может пройти до 8000 морских миль. Для борьбы с противником Керчь использует большой арсенал миноторпедного вооружения, а также противолодочного и ракетного. Вертолет К-25 на борту усиливает боеспособность корабля. Москва – ракетный крейсер. Флагман Черноморского флота «Москва» имеет водоизмещение более 11 тысяч тонн. Имея на вооружении мощную артиллерию калибра 130 мм, а также зенитки АК-630, крейсер, конечно, располагает и современным ракетным вооружением «Вулкан», «Риф» и «Оса». Также на борту располагается вертолет К-27. Адмирал Нахимов – атомный ракетный крейсер. С 2013 года начата модернизация этого корабля, и хотя он пока не в строю, не упомянуть я его не смог. До модернизации крейсер имел очень мощное ракетное вооружение и арт-установки 130 мм калибра. После модернизации руководство ВМФ собралось удивить всех специалистов новыми возможностями этого корабля. С нетерпением ждем 2018 года. Адмирал Кузнецов – тяжелый авианесущий крейсер. Этот гигант с полным водоизмещением более 60 тысяч тонн служит в составе все того же Северного флота. На тяжелом авианосце базируются самолеты Су-25 и Су-33, а также вертолеты моделей К-27 и К-29. Стоит сказать и о мощном ракетном вооружении. Имеются также глубинные бомбы «Удав». Петр Великий – тяжелый атомный ракетный крейсер. И вот флагман Северного флота Российской Федерации. Петр Великий в 2011 году стал самым большим в мире ударным кораблем. 2 ядерных реактора разгоняют корабль до 32 узлов, а это около 60 км в час. И могут эксплуатироваться в течение 50 лет. Экипаж из 1000 человек может находиться в автономном плавании ни много ни мало, целых 2 месяца, а это 60 суток. Вооружен Петр Великий буквально до зубов. Помимо 130 мм арт-установок с дальностью поражения до 25 км, крейсер имеет массу мощнейшего ракетного вооружения различных классов и способен поражать цели в радиусе 700 км. Также на крейсере базируются 3 вертолета марки К-27. Все это и неограниченная дальность плавания делают атомный крейсер самым грозным ударным кораблем в составе флота России. Это был топ из 5 мощных кораблей флота Российской Федерации, который действительно заслуживает внимания. На этом выпуск подходит к концу, и не забывайте, что под видео есть кнопочка подписаться и палец вверх. На этом все.